Рисуем кота простым карандашом. Для начала отметим небольшим кружочком будущую голову. Найдем ось мордочки. Отметим линию глаз, линию носа. Сам носик отметим треугольником. Снизу обозначим подбородок и линию щек. Наметим нос. Добавим глаза. Поточнее обрисуем мордочку. Еще раз разметим щечки. Отметим макушку. Место крепления ушей. Обрисуем сами ушки. И отметим шею. Теперь начинаем более детально прорисовывать. Обрисовываем форму носа, добавляем ноздри. Рельеф по центру. Немножко его заштрихуем. По центру добавим тень. И также сами крылья носа затемним. Более точно отметим стык между щечек. У носика щечки заштрихуем. Поточнее обрисуем подбородок. Лишние линии убираем ластиком или клячкой. Подбородок тоже немножко заштриховываем. Более точно обрисовываем его нижнюю линию. Под подбородком добавляем тень штрихом. Добавляем рельеф на щечки в местах, где растут усы. Начнем с левой части, затемним боковую спинку носа, более точно обрисуем форму глаза. Сам глаз заштрихуем. С левой стороны оставим блик. Отметим зрачок. Вокруг зрачка радужку затемним. Отметим третье веко. На радужку добавим тень снизу. Оставим блик.
Теперь вокруг глаза начинаем штриховать шерсть. Шерсть растет по радиусу от глаза. И мы по направлению роста шерсти накладываем штрихи. Далее начинаем затемнять шерстью переносицы. Также под глазом добавлять более темную шерсть. На щечку тоже добавить рельеф тени. И полностью щечку снизу затемнить. Одновременно добавив небольшую тень под щечкой. Переходим на лоб. Также его полностью заштриховываем по росту шерсти. Делаем плавный переход. Немножко затемним щечки. Более точно обрисуем форму уха. Полностью его заштриховываем. Верхнюю часть уха делаем темнее, добавляем складочку. Добавляем волоски, торчащие из ушей. Клячкой или ластиком добавляем светлые волоски, вытираем их и карандашиком уточняем. Клячкой также вытираем переход от шерсти к уху. Высветляем лобик. Также верхнюю часть щечек тоже немножко подсветлим. Переходим к носу. У носа, у основания носа затемним. Также место, где переносится, добавим тень. Переходим на правую часть, начинаем затемнять шерсть вокруг правого глаза. Точно так же обрисовываем точную форму глаза. Отмечаем третье веко, полностью закрываем штрихом глаз, оставляя блик. Сверху глаз затемняем, отмечаем зрачок, вокруг глаза по периметру закрываем все шерстью, делаем штрих по росту шерсти, шерсть у нас растет радиусом вокруг глаза. У переносицы затемняем,
Под глазом также добавляем тень. Уточняем правую щечку, под ней добавляем тень. Сверху на лоб также добавляем шерсть легкими линиями. Более точно обрисовываем ухо. Ухо полностью заштриховываем. Верхнюю часть затемняем, добавляем складочку. Добавляем торчащие волоски. Точно так же ластиком или клячкой вытираем светлые волоски и карандашиком делаем уточнение. У края уха шерсть высветляем. Сбоку делаем светлую шерсть, закрываем легким штрихом. Точно так же по всей шее добавляем легкий штрих. Делаем штрих по росту шерсти. Под головой добавляем тень небольшую. Нужные места можно высветлить клячкой, переносицу, носик. Местами, если слишком темные глазки, можно их тоже высветлить. Лобик. По бокам на щечке тоже светлые шерстинки пустить. И берем мягкий карандаш и добавляем самые теневые участки, самые темные участки. Уточняем зрачки. Затемняем шерсть, где переносится. С другой стороны делаем то же самое. Затемняем, где переносится. Под глазом еще немножко можно тени усилить. Уточняем волоски из ушей. Складочки и верхушки ушек можно еще чуть-чуть затемнить. Более точно обрисуем носик, усилим тень, где ноздри, основание носика, стык между щечкой и подбородком усилим. Немножко можно сделать побольше правое ухо. Отмечаем усики.
Немножко добавим рваные края, для того, чтобы более точно обрисовать контур котика. Но не делайте полностью обводку, а только местами добавляем рваные края зигзагом, неровным. Так как это скетч, быстрый рисунок, поэтому более детальную прорисовку делать не нужно. И на этом все. Рисунок готов. Большое спасибо за внимание. С вами была Дэри Арт. Помните, рисовать может каждый. Пока-пока!